является названием Пьера Кардена, с которым мы работали, дружили, и мы готовим мероприятие, посвященное его столетию, которое мы будем праздновать 2 июля этого года. Вот. И сейчас разрешите мне представить уважаемых членов жюри. Ольга Абсолямова, вице-президент компании World Beauty. Инна Лешкова, генеральный директор компании Fashion House International. Фестиваль красоты, модные таланты, Russian Beauty 2022 представляет конкурс дизайнера Best Designer Россия 2022 и его участников Дарью Иванчук. Дизайнера, так можно сказать, который сегодня показал свою шикарную коллекцию, я думаю, все вы оценили. Это Дарья Иванчук, которая приехала к нам тоже со своими красотками, со своей коллекцией. Дарья. Лучшая коллекция личного белья награждается Лена Шмелева и Светлана Крошкина. Бренд SL. Награждает вице-президент компании World Beauty Ольга Шумилова. Абсолямова. Девичья Шумилова. Очень зовут, что Абсолямова. Кстати, давайте поздравим тоже Олю. Она только что буквально недавно родила сына. 2 месяца назад, и уже видите в строю. Давайте поаплодируем. Я буду отсюда вести. Чем отличается наше мероприятие от других мероприятий? Оно находится и проводится в самом лучшем месте города Москвы, не в одном из самых лучших, а в самом лучшем городе Москвы. На этом мероприятии присутствуют не просто самые уважаемые российские мэтры, а мировые мэтры моды. Мировые мэтры моды. И это все является подготовкой к юбилею, столетнему юбилею Пьера Кардена. И оно будет называться
отражает судьбу России. Уже готовятся награды, которые будут вручать консультации друзьям, дизайнерам, деятелям искусства. И хочу сказать, что те люди, которые участвовали сегодня и вчера, и позавчера в фестивале, также будут приглашены на данное мероприятие. А сейчас я не буду вас утомлять. Я хочу сказать спасибо большое нашим мэтрам Анна Николаевна, Вячеслав Михайлович, Сан Саныч. Спасибо за поддержку. Спасибо за то, что тут люди приехали с далеких углов, с космоса, с Краска, с Дальнего Востока, с Самары. Вот, с Нереховских пути прилетели. Им это так необходимо, и они сейчас эту радость, это счастье привезут в свои регионы и сделают свои регионы счастливее. Спасибо за внимание. Жюри фестиваля Russian Beauty 2022. Президент фестиваля Russian Beauty 2022, народный художник России, модельер Вячеслав Михайлович Зайцев. Еще раз ему аплодисменты. Почетный председатель жюри фестиваля Russian Beauty 2022, историк мировой моды, телеведущий Александр Васильев. Анна Шатилова, народная артистка СССР, диктор телевидения. Вадим Кузарев, генеральный продюсер, за кулисами сейчас, он на вас слышит. Вице-президент по развитию Ольга Салямова. Tout ce à quoi j'ai déjà pensé, dire que plein d'autres y ont déjà pensé, mais malgré tout, je me sens tout seul. Du coup, j'ai parfois eu des pensées suicidaires, j'en suis peu fier. On croit parfois que c'est la seule manière de les faire taire, ces pensées qui nous font vivre en enfer. Ces pensées qui nous font vivre en enfer. Est-ce qu'il n'y a que moi qui ai la télé et la chaîne culpabilité? Mais faut bien changer les idées. Pas trop quand même, sinon ça va pas. Дамы и господа, встречайте дизайнер меховых изделий Вера Щерикова. Tout oublier. Du coup, j'ai parfois eu des pensées suicidaires et j'en suis pas fier. On croit parfois que c'est la seule manière de les faire taire. Ces pensées qui Знакомьтесь, обладательница титула Гран-при Мисс Юник 2017 Ольга Салямова. Еще раз давайте поаплодируем нашим звездам, которые украшают наши мероприятия, наши фестивали. И для того, чтобы вы насладились поближе их красотой, они прямо сейчас под ваши аплодисменты спустятся к вам. Добрый вечер, дорогие дамы, господа, милые девушки, все профессионалы моды, которые пришли сюда сегодня. Для нас это большая честь представить огромный мир отечественной моды здесь, в этом легендарном зале ресторана Яра. Что за фор кивал у Яра?
Был он Пишей знаменитый, это имя цыганки Пиша. Соколовская гитара до сих пор в ушах звенит. Именно так звучал старинный романс, который некогда здесь пели. Вы были свидетелями ярчайших шоу, красивого концерта, надеюсь, вкусного ужина, много фотографий, много селфи, телевидения и, конечно же, организаторы. Давайте поблагодарим наших прекрасных авторов этого проекта. Спасибо вам большое за то, что вы дарите людям ощущение праздника и счастья. Может быть, даже легкомысленного счастья. Но это так нужно этой весной, которая удалась почему-то снежной. Кто мог подумать? Зима недаром злится. Прошла ее пора, весна в окно стучится и гонит со двора. Этим маленьким четверостишком я вынужден с вами попрощаться. Если я сейчас от вас не уеду, то моя карета превратится в тыкву, а кучер в крысу. Поэтому желаю вам счастливого праздника, прощаюсь с вами и до следующей встречи 2 июля. Спасибо.